Ребят, это я, Альфа-банкир. У меня сейчас костер, видите? У меня сейчас кастрация. Короче, ребят, у меня кастрация, понятно? Туда кулечек еще кинем. Ну что, все? Так. Блин, что за видео такое получится на канал? Я с вами не говорю ничего. Я хоть я поздоровался хоть с вами. А то скажете, ой, все, Альфа-банкир, свинья, отписываемся. Боже, тут такой дымяра, ё-моё. Фу, хоть нос закрывай. Фу. Кстати, костер очень помогает от комаров. У меня была бумага просто лишняя. Я ее решил сжечь. Вот вода сейчас. Вот вода. А это у меня костровая комната во дворе. Пусть уже догорает. Это он, знаете, так, догорает. Я вам не снял, как он разгорается. Но это все будет во второй части. Ждите. Окей? Ждите вторую часть. Весь город спит, собаки гавкают, а я костер полю. Заходите завтра на канал Альфа-банкир, будет вторая часть. Вторая часть костра. О, снова собака гавкает. Ну все, с вами был